за профессионал, отдельные исполнители. Гребнева Наталья, муниципальный район Волжский, Растюб, Волгограде, Березка.
гимназия ансамбля, возрастная категория от 26 и старше, номер 151. Народный фольклорный ансамбль «Горница», муниципальный район Волжский. Голубчик мой Ванюшка. Ставь репку, поспевать.
солистка хора имени Юрия Мещерякова, муниципальный район Кинецкий, «Как во поле калина». Я на тело и на стену.
Мария, городской округ Самара. Шуточная песня Самарской области «Я с комариком пристала». Карасёва Елизавета, муниципальный район Волжский. Частушки, ох ты, ох я! Яушкина Мария, муниципальный район Волжский. Сова моя совка, частушки Белгородской области. Bye.
волжский. Пойду молода по воду. Зеленький волчок.
Внимание, номер 35. Спиридонова Виктория, муниципальный район Волжский. Ладушки, поедем к бабушке. Русская народная песня. Муниципальный район Волжский. Сады, садочки. Thank you.
Кандирова Влада, муниципальный район Волжский. Ай, чу-чу. Муниципальный район Волжский. Я на камушке сижу. Номер 40. Припевки «Ягода».
старшая детская, номинация ансамбля. Внимание, номер 45. Детский фольклорный ансамбль «Веретенцы», муниципальный район Волжский. Припевки Самарской области «Жили-были». Давай!
номер 48. Фольклорный коллектив «Калинка», городской округ Самара. Летели две птички. Наши лошади как там спили.
Внимание, номер 46. Образцовый художественный коллектив, детский фольклорный ансамбль «Чеботуха», муниципальный район Волжский. Колядки, овсеньки. Муниципальный район Волжский, в нашей Светлице. До 17 лет, старшая детская, ансамбль «Малая форма». Образцовый художественный коллектив, ансамбль народной песни «Теремок»,
муниципальный район Волжский. Не буду пудриться, белиться. Частушки терских казаков. Лет. Среднее детское. Отдельные исполнители. 51 номер. Кульбачная Анастасия, солистка хора имени Юрия Мещерякова, муниципальный район Кинельский. Что же ты, Соловушка? Головушку.
2. Алтынбаева Регина. Сельское поселение Лопатино, муниципальный район Волжский. Припевки. Ты мамаша, ты мамаша. Наня, говорили, Осипа, Косипа.
Анастасия, муниципальный район Волжский, поставила ведерочки на льду. Любил шалю парнишечка, правильный.